Весна, весна. Весна еще так никогда не пела. Нет, это хлопец заиграл на дудке. Какой? Не тут ли, что плотина рвет? Я от него совсем не ожидала. Нет, человек, племянник дяди Льва. Лукаш. А я его не знаю. Осиротел он с матерью вдовой. И дядя Лев к себе обоих принял. Хотела бы увидеть его. Зачем же? Наверное, он красивый. Ох, обходи людские тропы, дочка. Там воли нет совсем. И только скорбь несет свой груз. Ты обходи их, дочка. Раз только ступишь, и пропала воля. Ну как же так, что воля вдруг пропала? Ведь так когда-нибудь и ветер пропадет.
это кого? А я племянник знаю, и как, где быть, и как с кем обходиться. Где крещусь, где вколочу осину. Ну, я пойду, а ты себе как хочешь. На то Бог праздник дал. Не трогай, не трогай, не лезь, не убивай. Ты что ты, девушка? Что я, разбойник? Хотел я только березового соку себе. Не смей, то кровь ее. Не пей же крови сестры моей. Березу ты сестрой называешь?
Кто ж ты, скажи? Лесная мавка я. Вот ты кто. От стариков не раз о мавках слышал. Но только сроду не видел сам. А видеть ты хотел? Уже встает на озере туман. Еще ведь рано. Ты не хотел бы, чтобы день кончался? Нет, не хотел бы. Скажи, а у людей любовь надолго? Навеки. Вот так же и голубей. Не так, как вихрь внезапно вдруг налетит, закружит и покинет. У нас не так, как у людей навеки. А ты бы хотела?
Не бойся, там русалка. Подруги мои, нас она не тронет. Слушаю тебя, твою любовь. Зачем же так? Мне страшно, когда ты мне заглядываешь в душу. Твой голос чист, как ручеек, а очень непрозрачный. Может, месяц неясно светит? Может. Что с тобой? Пусть расскажет сердце. Неясно, говорит оно, как эта ночка. Ну, не надо. Не надо, говоришь. Не буду, милый. Нет, любимый, я не буду счастья. Не буду вслушиваться, мой хороший. Ласкать тебя я буду, мой любимый. Ты любишь ласки. Я не влюблялся еще ни разу. Я совсем не знал, что сладкий так для сердца ласки. Чем приворошить мне эти очи? Цветами я не убрана. К чему? И без цветов ты хороша. Нет. Хочу для тебя украситься цветами лесной царевны краш. Подожди. Я сам тебя украшу. Неприглядные цветы в ночи. Теперь уснули краски. Тут светляки в траве. Я соберу их. Чтобы они в твоих светились косах, чтобы сияли, как венок из звезд. Потерчата, погодите, огонечки засветите. Смотрите, вон тот, что там блуждает, такой, как ваш отец, что вас покинул. Он вашу мамку бедную сгубил, и жить ему не надо. Топи. Не смею. Лесовик мне запретил. Мы маленькие, мы не одолеем. Под кустами полыхните, по болоту проведите. Где он станет, там и канет. Канет он на дно болота. А потом моя работа, тропис. Опа. Ну. Ha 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 ha.
Наклонись, к моей ручке приложись. Не попал в болото, не моя забота. Птицы будут хороводом по траве кружиться, молнии искриться. Папоротник цветик для тебя найду я. Звездочку сорвем мы с неба золотую. На снегу на горном выбелим сквозную вату кружевную. Царицу сбросим на землю с трону, каменные горы дадим в оборону. Будь моей желанной, стану утром рано, тебя одевать я в дорогие платья, веночки сплетая, в хоровод ступая, на крыльях летая над багряным морем, где хоронит солнце золото в глубины. Провожая день, мы потом заглянем на звезду в оконце, звездочка как пряха даст нам волоконца. Будем вышивать мы бархатную тень, а потом к рассвету в час, как в небе встанут облака сквозные. Станем с рано пьютовещу воду на лугу привольным, отдохнем мы славно. Довольно. Как ты оборвала речь, мы сердито. Прошлое то лето, видно, не забыто. Прошлое то лето так давно минуло. То, что летом пела, то зимой заснула. И не вспомнить снова. Thank you.
вдовское племя. Не подобает за парубком так девушке гоняться. Никто об этом мне не говорил. Ну вот хоть раз послушаешь, не помешает. А что ты так растрепана всегда? Нет, чтобы аккуратнее причесаться, все ходишь, будто ведьма. Неопрятно. Что это за одежда у тебя? Есть у меня кое-что с умершей дочки. С умершей дочки я принесу. Ну, никакого толку от тебя. Сгребала сено, голова болела. Как только жать ты будешь. Жать? На. Хотите вы, чтобы я сегодня жал? Ну. Сестрица! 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 Пожалей, не погуби красы моей. Должна. Через год еще пышнее ты будешь красоваться. Мое же счастье, коль теперь завянет, то и не встанет. Ой, Борюшка, краса моя золотая. Ой, Борюшка, краса моя молодая. Твоей красе недолго жить придется, на то она растет, чтобы погибнуть. Зачем мне о милости просить? Не я, другой придет ее сгубить. Только минутку бы, только мгновение. Скоро краса моя кончит движение. Ляжет на землю сама. Жалься, не будь как зима. Thank you.
Скажи, чтобы в лес она не приходила. Я не люблю ее. Она лукава, как выдра, и хищная, как крысь. Еще что? Пускай она к нам в лес не ходит. Как будто ты лесной царицей стала. Кому-то в лес ходить ты разрешаешь, кому-то нет. В лесу, в чащобе есть такие ямы, прикрытые ветвями, буреломом. Ни зверь, ни человек их не заметит. Пока не упадет. И говорит о хитрости, о лукавстве. Уж молчала. Нет, я совсем не знал твоей натуры. Я, может, ты сама ее не знала. Разве ты никогда не плакала, русалка? Ой, я. Коли я заплачу на одну минутку, то должен кто-то до смерти смеяться. О! Никогда ты не любила. Я не любила. Это ты забыла, что настоящую зовут любовь.
Дочка, дочка, наказана ты тяжко за измену. Кому я изменила? Самой себе. Так что же делать мне? С кем, дочка, схожа ты? С простой служанкой, работницей, что горькой работой кусочек счастья получить хотела и так не что? Смогла. Так что же делать мне? И только стыд последней нищенкой стать еще мешает. Забыла ты, что никакая скорбь вовек не может красоты осилить. Тогда одежды праздничные мне. Давно готово платье для царевны. Да где-то все причудница скрывалась и ради шутки нищенкой оделась. Теперь я за тебя уже спокоен. Да ты чего пугаешься? Я знаю, что ты обручена. Не трону я. Прочь, не глумись. Послушай, Мавка, давай-ка побратаемся. С тобой? А почему бы нет? Теперь, когда по осени солнце холодеет и в нас остыла кровь, ведь мы когда-то с тобой друзьями были, а потом уж любили или играли, трудно вспомнить. Пришла пора брататься. Взгляни, как там летает паутина и кружится по воздуху, качаясь. Так вот и мы. Так вот и мы. Вот так вот и мы кинемся, ринемся в танцы, и мы звездам речистым, искрам лучистым, ясным да красным огням золотистым, тем, что сверкают, тем, что летают, тем, что в кружении пылают, сгорают. Так вот и я, так вот и я, будь же как искра. Хватит! Друга моя. Ой, хватит! Счастье измена, будь тому рада, тем и прекрасно, что вечно летит. Уйди, умираю. Она моя. Пусти ее. Кто ты такой? Или ты меня не знаешь, тот, что в скале сидит? Нет, не хочу. Я не хочу к тебе, ведь я живая. Я поведу тебя в далекий край. В тот край безвестный, к тихим темным водам, что спят спокойно, как глаза умерших. Немые скалы там стоят над ними, свидетелями всех былых событий. Спокойно, ни дерева, ни травы не шелестят, мечтами не томят, неверными бессонными мечтами. Туда и ветер не заносит песен о недоступной воле. Не горит огонь палящий, молнии с разлета ломаются о скалы и не могут в твердыню тьмы и тишины пробиться. Тебе и быть бы в том краю далеком. Бледнеешь от огня, движение млеешь. Твое все счастье — тень. Ты не жива. Нет, я жива. И жить я буду вечно. Есть сердце у меня то, что бессмертно. Откуда ты об этом знаешь? Муку свою люблю. И ей даю жить. Вон тут идет. Кто дал мне эту муку? Сгинь, привиденье! Идет моя надежда. Какая страшная. Чего ты хочешь? Пора готовить, мама,
сватам хлеб. Я завтра буду свататься к Келине. No!
Донечко. Це я. Невже пустив тебе назад той, що в скалі сидить? Ти визволив мене своїм злочином. Ту помсту ти злочином називаєш? Ту справедливу помсту, що завдав я зрадливому коханцеві твоєму? Хіба ж то не поправді, що дізнав він самотнього несвітського чаю, блукаючи в подобі вовчі лісом? А вже ж, тепер він вовкулака дикий. Хай скавучить, хай голосить, виє, хай прагне крові людської, не вгасить своєї муки злої. Не радію. В серці знайшла я те слово чарівне, що звірілих в люди повертає. Thank you.
Мавко. Тут? Я тепер, як тінь, блукаю красивий хату. Не маю сили покинути її. Я серцем чую. Він вернеться сюди. А ти чого не кажеш? Гаразд. Він повозив мене в останнє. Вже не возитиме нікого більше. Ненавидний, ти ганьбив наш ліс. Признатися, такий старого шкода, бо він умів тримати з нами згоду. Не бути їм добра тепер у лісі. Вже тут навколо хати й злидні ходять. Ви не тут, ви не розповісті. Знаєте, ніхто не кликав вас. Що тебе? Що тебе? Петя, я не пущу туди. Нічого я не маю. Дай калину, а то що ночі в тому серце. Дарма, ми любимо кров. Ей, злий, не залишить той людина. Стривай, а я зараз вам зброшу. Тихо, вам буде їжа, а мені забава. Дуже дуже. Ні, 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 два. Я тебе буду напрасно. Це було то з'їло з дітейками своїми. Вон сидять. Бодай так вас саме їх посіли злидні. Нехай того посядуть, хто їх кличе. Його нема!
Ну, що ти думаєш? Я так не знаю. Чи тут ніхто не був без мене? Я відаю, кого ти дожидаєш. Та тільки башко да твого ждання. Що то за верба? Відки маю знати? Зрубай її. Хіба я бороню? Оснай сокиру. Так же ж ви повиносились зі злитні? Бийся, погубі, що це ти говориш? Я, жінко, бачу те, що ти не бачиш. Тепер я мудрою став. Ой, чоловіче, щось ти таке говориш, я боюсь. Чого боїшся? Дурня не боялася, а мудрого боїшся. Лукашу, ходімо на село. Я не піду. Я з ліса не піду. Я в лісі буду. Що тут робитимеш? А треба все щось робити. А як же маєш жити? А треба жити. Сыграй, сыграй, дай голос сердцу моему, ведь от меня оно одно осталось. Это ты, ты упырем пришла, чтобы выпить кровь мою. Ну что же, пей, живи моей кровью, так и надо. Я сам тебя ведь погубил. Нет, милый, ты душу дал мне. Как острый нож дает беззвучный, вербной ветке голос. Я душу дал, а тело уничтожил. Кем стала ты теперь? Ты призрак, тень. О, не жалей мое тело. Ясным огнем засветилось оно, чистым, искристым, как будто вино, вольными звездами к небу взлетело. Ляжет, вернувшись нежной золой, в землю родную, новой вербой к солнцу пробьется. Светлым началом конец будет мой. Станут ходить ко мне люди, много людей отовсюду придут. Радости, горе с собой принесут. Сердце мое говорить с ними будет, шелестом веточки вербной негромкой, голосом дудочки нежной и тонкой, грустными росами светок моих. Я им спою все, что знаю, все, что когда-то ты мне напевал,
все, что весенней порою играл, все, что теперь вспоминаю. Милый.